Роботы-пылесосы. Это вариант для тех, кто, как и я, ценит свое время и любит заниматься другими делами, а не уборкой. При этом, какими бы умными они не были, ими все равно нужно минимально, но управлять. Например, настроить им график для уборки, отметить точки, куда не нужно заезжать, отметить точки, где нужно более тщательно убираться. Важно обратить внимание на систему навигации и датчики, которые есть. Вообще, в целом, у роботов-пылесосов есть какие-то дешевые модели, которые не обладают никакими датчиками, только датчиком столкновения. У роботов подороже есть умная камера, которая помогает им строить маршрут более эффективно и обходить препятствия прям без касания. Прям супер, прям тюлька в тюльку.